Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами Андреева Наталья Владимировна. Я провела урок с нашими студентами по постановке нитей. Вот у нас схема нанесена была с одной и с другой стороны. Нити у нас в простонародье называются метелки. Это когда от 6 до 8 нитей соединены вместе и вставлены вот в эту канюлю. Видите, да, какая она широкая? У нее очень большой диаметр. Поэтому тракар, которым мы проделываем отверстие, 18G. Процедура болезненная. Во время процедуры можно докалывать ортикаин. После введения нити, посмотрите, я растягиваю кожу в разные стороны. Это обязательно нужно делать после введения каждой канюли. Вот сколько у нас линий красных, столько у нас будет канюль. И в каждой канюле от 6 до 8 нитей. Так, через одно отверстие мы каждый раз вводим канюлю. Смотрим, под каким углом. Да, вот я сначала прорываю верхний слой, затем ввожу канюлю, придерживаю ваточкой канюлю, да, пытаюсь ее достать. Вот здесь она, видите, как плохо идет. Почему? Потому что там уже 3 нитки внутри. Входное вот это отверстие, оно уже у нас хвостиками переполнено. Может пойти кровь. Да, у вас перекись водорода должна быть. На ваточке медсестра вам должна уже подать. Так, эти нити очень хорошо ставить в область скуловой области, потому что если провалы под глазами, маляры, если вообще отсутствие вот этого треугольника красивого, нет у человека скул, не всегда филлер полезен. Чаще я применяю нити, потому что они не дают такой отечности. Эти нити прекрасны у нас и для межбровной складки, носогубки, марионетки и углов джоли. Прекрасно работают эти нити, прекрасно. Реабилитация 2 недели отеки. Делаем массажи обязательно. Троксирутин, лоротидин или антигистаминные таблетки 3 дня обязательно. Очень много физиотерапии. Каждый день по полчаса микротоки, чтобы снять отечность. Если пациенту очень больно, 1 пенталгин, 2 кетонов каждые 8 часов принимать, чтобы не было вот этого ощущения неприятного. Когда нити усыхают, они тянут, очень неприятное ощущение. Маску компрессионную, хирургическую тоже хорошо было бы надевать в день 3 раза, хотя бы по часу. Ну вот с другой стороны мы проделываем эту же процедуру. Снимать мы это уже не будем. Вы видели, как это с другой стороны выполняется. Поэтому, пожалуйста, спрашивайте, пишите, приходите на занятия. Всего вам хорошего.